скажете, она моя постельная белье, она моя нам есть, она моя комплекту есть постельное белье, да. Сейчас вторую остальное постельное белье у вот нас вот как да. Среди них деньги, которые уже выпал, за то, что мы ну, получили, ну, нас допустили, чтобы мы помогли быстрее, чтобы это все закупить, чтобы, чтобы это все было, потому что это надо же вот у нас сейчас вот нам дали бумажку, по которой по 700 комплектов постельного белья не хватает. Уже не все, что мы ну скажем, это очень важно, что мы форму. Да, так один, как самого, да, да а мы сегодня с комиссаром поднимали этот вопрос, потому что я говорила, многие ребята, которые нас приехали, у них есть своя форма. Они просят ее дать возможность переодеть. Комиссар нам пообещал, что он сегодня скажет, что дали возможность ребятам переодевать. То есть вот это вот англичанки, которые покупали форму, чтобы они могли ее переодевать. Да, это было. Это есть. потому что действительно выдали с основного комплекта. Но опять-таки сейчас форму вот сказали, что в течение недели пошли дополнительные комплекты формы, чтобы было. Я я я я я а, а, да, были проблемы, пошили такие да, трусы, которые, рот, которые не ну, рот, мама не горюй их назад вернули, сейчас им все выдали адекватно, то есть -то, ну, были проблемы, есть они, но это, ну, ну, как по мне, то они все решаемы, реально все решаемы, да, мы организовали это вот самообороне, если вы знаете, по магазинам сельпом мы организовывали точки сбора продуктов, да. вот эти вот продукты мы делаем, на 14 у нас, э, на Славянск действительно отправляют наши, ездят, отправляют туда передачи, возят круглые, то есть и туда, и туда. У нас есть все эти отчеты, да, что, как, как идет. Мы там да, помогаем. Они кто-то кому-то не нравится это, кому-то нравится еда. Но они действительно в большинстве случаев пришли туда как добровольцами они ну, <связывающие> то, убирать обрении, меню с подачей а Да, да, это я, я, то да, это не ресторан, да, и они, и они в, я, в, и я и ну, и то есть, вчера, и да, и у них был суп, они говорили, да, тяжело, хорошо, мы там воду в дорогу передали, потому что, ну, с водой проблема была. Воду в дорогу передавали, они, то есть, ну, было это, да, суп, ну, тушенка, это там, вчера поели, сегодня у них уже все, они едят, я с мужем утром разговариваю, говорят, все, нас покормили, все, приготовили. Готовили, покормили, все нормально. Но все. сегодня, а вы там уже, вы они, они только приехали. Мы, когда, мы ездили, вот, мы ездили в девички, там, где они три недели. не мы, мы были там, мы, смотрели, все видели. Но есть, у них, знаете, как еще идет притирка. Не все же солдаты одинаковые. Есть солдаты, которые... Самоволки, самоволки ходят, и, соответственно, отсюда там ну, ну всякое есть ну, ну взрослые мужики все вот ну притирки какие-то ну, кому-то что-то нравится кому-то кто-то привык к комфортному условиям, кто-то привык довольствоваться ну по себе поэтому я считаю что ну, единственное ну какие проблемы есть я думаю все будут решены